Вот, допустим, съемка при плохой освещенности. Вот так выглядит. Форман. Пикселями весь аж покрылся. Собачка, как обычно у нас участвует. Ну и, я не знаю, что в аквариум его еще опустить. Потом, может быть, и опустим в аквариум. Но то, что я вижу на телефоне, в принципе, меня более чем устраивает. Давайте, наконец, выйдем вот на балкон. Так, цветы. Оп. Будете слышать все звуки. Я не буду это обрезать, я это просто выложу на второй канал. Вот, собственно говоря, у нас вид с балкона. Я вижу, что картинка переэкспонирована, поэтому, возможно, ее нужно по-другому перенастраивать немножечко. Но угол обзора реально 170 градусов. То есть вот я на углу балкона стою, у меня охватывается почти весь вид. Ну и небо синее-синее, как у этой самой SJ камеры точно так же было. Что сказать? В принципе, очень даже неплохо. Ну и плюс камера быстро подстраивается под освещенность, смотрите, то есть темный участок и светлый участок. Темный участок, светлый. Вот такие дела.